Печка с духовкой. Дверка у нас со стеклом. Цвет кирпичей не одинаковый, потому что она еще сырая. Сильно ее топить нельзя. Сейчас затопили вот щепками. Заказчикам показали тягу, что все хорошо работает. Это у нас задвижка прямого хода. Вот так раз при запуске открываем, потом минут через 5 закрываем. Это когда печка холодная. Ну, это задвижка основная. Вот это прочистные дверки. Еще вот с этой стороны у нас прочистная дверка. Вот здесь вот. Это чтобы чистить сажу в дальнейшем, чтобы кирпич не выбивать. Здесь полотенцесушитель такой сделали. Вот, чтобы сушить бельишко. Здесь у нас огонек, поддувало с жалюзями, чтобы постоянно поддувало вот так не открывать.